Камин построен по принципу классического каминостроения, то есть без лишних наворотов. Единственное, что здесь модифицированная топка. Это вентилируемая топка, вентилируемая для охлаждения наружных стенок топливника. Объемное горение достигнуто как раз за счет вентиляции, то есть потока воздуха с боков. Да? То есть вот мы сейчас прикрыли поддувало, оно у нас закрыто, видите, полностью закрыто поддувало, а горение вот такое вот. А откуда берется кислород? А вот шибера. Когда мы открываем поддувало, происходит вот что. Это сейчас воздух подается через колосник. Ну, жар конкретно идет. Да, поэтому если камин будет топиться в таком режиме хотя бы час или два, ну здесь жара будет неимоверная.